Я представитель Кунашакского движения «Кунашакский район без коррупции». Наконец-то вот случилось, что нашу дорогу начали ремонтировать в направлении Кунашак-Узбагаряк и начнут ремонтировать Кунашак-поселок Лесной. Весной этого года мы участвовали в пикетах, в митингах, добивались, чтобы эту дорогу нам отремонтировали. И вот наконец это сбылось. Хотим выразить особую благодарность всем жителям района, которые нас поддержали в этом движении и начале. И особенная благодарность Борису Александровичу Дубровскому, который нас поддержал и выделил деньги, и сдержал свое слово, и выделил средства на ремонт этих дорог. Всем спасибо!